Мы в этом бренном мире только гости. Здесь только бед, проблем, забот земные, болезни, катастроф, безумные злости и множество людей погрязли в них. Живут, как будто вечно жить здесь будут, как будто наша участь лежит в земном, как будто бы ответ держать не буду пред вечным Богом и святым Творцом. На небо смотрят редко, а напрасно. Оно всех ждет и манит чистотой. Оно бездонное, всегда прекрасно и излучает свет для нас живой. Настанет день, и явится Спаситель на облаках в величии своем. Вернется он на землю, как властитель, разгонит силы тьмы своим мечом. И заберет с собой того, кто верен, кто ждет его, кто не погряз в грехах. Восполнит он с лихвой, любя потери, и будет со Христом на небесах, будем со Христом на небесах. Там нет болезней, смерти нет и злобы. Господь сотрет все слезы с наших глаз. И каждый для Иисуса друг особый. Поймите просто, любит Он всех нас. Аминь.